Когда нарцисс тебя утилизирует, первое, что ты замечаешь, это что он вдруг становится таким нарочито, демонстративно, эмоционально холодным. Если вы когда-нибудь находились в отношениях с человеком с нарциссическими чертами ярко выраженными, то вначале, вы помните, всегда есть лавбомбинг, он очень много внимания вам уделяет, он какой-то такой прям строит из себя такого эмпата, он старается как-то по вашим внешним признакам угадывать, что вы, вероятно, чувствуете, и хотя сам он вряд ли вам сочувствует, он старается как бы делать вид, что он понимает, что вы чувствуете, он спрашивается о том, как у вас дела, он как будто бы интересуется вашими проблемами. Все это происходит на первом этапе отношений для того, чтобы как-то привязать вас к себе. Когда нарцисс вас утилизирует, он начинает прям демонстративно показывать, что ему это все неинтересно. То есть ему это мало того, что неинтересно в принципе, он еще и старается вас таким образом как-то оттолкнуть. Утилизация нарцисса — это такой термин, который используется, когда мы рассматриваем отношения с нарциссом. И вот в самом конце взаимоотношений с нарциссом, когда он понимает, что эти отношения уже никуда не годятся и даже ему не приносят пользы, ему важно выйти из этих отношений на своих условиях, по своим правилам, так, чтобы максимально сохранить свою значимость и важность. И обычно он это делает, утилизируя своего партнера, то есть как-то его эмоционально раскачивая, выводя его на какие-то эмоции, стараясь как-то его обесценить, унизить, чтобы таким образом самоутвердиться за счет своего утилизируемого партнера хотя бы вот в последний раз. Вторая вещь, с которой вы столкнетесь, когда нарцисс вас утилизирует, это что он начинает говорить о том, что он от вас уйдет, он вас бросит. Он начинает еще заранее, когда еще вроде как особых никаких конфликтов нет, проговаривать, что я тебя брошу, я от тебя уйду, я выйду из этих отношений. Он вас как будто бы готовит к тому, что когда ваши отношения закончатся, то в любом случае они закончатся по его правилам, по его инициативе. Он вас бросит, он от вас уйдет. То есть не вы расстанетесь, а он это сделает с вами. Соответственно, когда он вас начинает утилизировать, вы начинаете все ярче слышать его вот эти вот какие-то угрозы там, или декларацию того, что я от тебя уйду, между нами все кончено, мне нужно отсюда уходить. Вот он постоянно подчеркивает, что я выхожу из отношений, я принимаю решение тебя бросить, а не мы с тобой расстаемся как два таких равных человека. Третью вещь, которую вы можете заметить, когда нарцисс вас утилизирует, это что он начнет подготавливать ваше все окружение. Причем первые звоночки могут быть достаточно рано, когда еще вроде тучи не сгустились. То есть вы, например, сидите где-нибудь на какой-то вечеринке с друзьями или там семейный ужин с родственниками, и вдруг он начинает на вас как-то вроде как жаловаться. Это может быть так все вроде бы как в шутку, вроде бы как ничего тут такого особенного, но вот он говорит, что я вот просыпаюсь каждый день в 6 утра, а она до 10 лежит, спит, ничего не делает. Или вот она все еще никак не может выйти на работу после, там, скажем, рождения ребенка. Или там, скажем, она постоянно смотрит какие-то идиотские, дебильные сериалы, я вообще уже не могу вот с этим рядом находиться. То есть он вроде бы как на вас жалуется, вашим знакомым и друзьям, или там родственникам, и вроде бы как это, ну, как все можно в шутку развернуть, а с другой стороны возникает вопрос, а зачем так вот это выносить ссоры из избы? Ну, все думают, ну вот жалуются и жалуются. На самом деле он просто готовит почву, и когда он будет с вами расставаться, когда он будет вас утилизировать, у всех ваших родственников там или знакомых будет такая идея, ну да, он же долго жаловался, ему давно не нравилось, она давно как бы его не устраивала. Ну, понятно, что почему они расстаются. Весь драматизм этой ситуации заключается в том, что даже если ты понимаешь, что ты находишься с человеком с нарциссическими чертами, даже если ты понимаешь, что выход из этих отношений, в том числе и в твоих интересах, но то, как утилизирует нарцисс, то, как он тебя вот отвергает, то, как он тебя бросает, это часто будет очень болезненно. Если вам это видео интересно, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, чтобы не потерять меня, и мы с вами продолжаем. Четвертую вещь, которую вы заметите, когда нарцисс вас утилизирует, это что он вас как будто бы перестает замечать и свои границы ставит, ну, пересекая ваши границы так, как будто бы вас не существует. Он может взять какую-то вашу вещь просто потому, что вот ему нужно и вас не спросив. Например, вы приходите, а он там взял какую-то, не знаю, там пилочку для ногтей, ему нужно было там какой-то подпилить карандаш там или гвоздик, или там еще какой-то ноутбук ваш взял, ему нужно было попользоваться. То есть, ну, как бы вы, в принципе, бы как бы не против, но как-то спросить. Ну, или, к примеру, у вас так заведено, что вы по вечерам как-то собираетесь дома, вместе ужинаете, там как-то о чем-то разговариваете, или каждый занимается своим. И вот вы приходите, ждете его, ждете, а он не приходит. И вот вы ему не можете дозвониться, а он вас просто не предупредил, у него были какие-то дела. То есть он живет так и ведет себя так, как будто бы он один в отношениях, и вот как будто бы он живет в пустой квартире, ему же не надо пустую квартиру предупреждать. Или напротив, вот вдруг он приходит там с друзьями или с какими-то родственниками, вот он вас не предупредил. Вы в принципе, это и не против бы их встретить всех, но как предупредить? То есть он вас просто как будто бы как пустое место вас не замечает. И одно дело, если вы сами уже придерживаетесь стратегии серого камня, стараетесь с ним никак не коммуницировать, стараетесь, чтобы он вас вроде бы никак не замечал, но если он просто вас вот таким образом утилизирует, а вы к этому никак не подготовлены, то это, конечно, может достаточно сильно так вот эмоционально разматывать. То есть человек ведет себя так, как будто бы я пустое место. При этом здороваешься с ним, а он так формально здоровается. Задаешь ему вопрос, он формально на вопросы отвечает, а по факту ведет себя так, как будто бы он один.
Ну и пятая вещь, которую вы заметите, когда нарцисс вас утилизирует, является как бы продолжением предыдущей. Он в отношениях не просто один, он в отношениях с человеком, которого не хочет рядом с собой видеть. Он становится таким нарочито грубым, каким-то вот таким раздражительным, вот таким неприятным человеком, ершистым. Он как будто бы он саботирует отношения. Что бы вы ему ни сказали, о чем бы вы его ни попросили, реакция будет такая, как будто бы это какой-то, знаете, такой подросток в худшем таком варианте подросткового кризиса. Он отвечает вам так, как будто бы вас просто ненавидит, как будто бы вы только что нарушили все его планы фактом вообще того, что вы ему что-то сказали. То есть он начинает вести себя так, что с таким человеком просто невозможно находиться. При этом у вас это может вызывать достаточно яркие, такие противоречивые эмоции. Ну, например, вы с одной стороны на него злитесь за такое поведение, с другой стороны у вас какое-то негодование, непонимание, что происходит, какая-то может быть тревога, смятение. Вот этот ваш эмоциональный раздрай, это то, что ему нужно. Когда он видит, что вы так реагируете на его такое, по сути, скотское какое-то поведение, он понимает, что да, я достаточно значим, сейчас я выйду из этих отношений и буду чувствовать себя на коне. Я молодец, я смог так вот вытереть о нее ноги. К сожалению, сколько бы я ни рассказывал о взаимоотношениях с нарциссом, что начинается все с лавбомбинга, заканчивается утилизацией и так далее, все эти знания, они очень такие вот обобщенные, и часто бывает так, что человек не может их к себе как-то правильно применить. Поэтому я запустил курс про отношения, где мы разбираем, как отличить здоровые отношения от разрушительных отношений, как понять, где именно находишься ты. Также мы там разбираем, как выйти из отношений, которые тебя разрушают, максимально экологично, так чтобы их завершить. И мы разбираем также, как восстановиться после выхода из разрушительных отношений, когда этот выход был недостаточно такой вот ровный, когда какие-то есть такие вот травмы тлеющие после выхода из этих взаимоотношений. Первый поток курса я уже провел, участники были очень довольны, меня это вдохновило, я немножко доработал и сейчас запускаю второй поток. Под этим видео будет ссылка, где вы сможете посмотреть все детали этого курса, я вас приглашаю в нем поучаствовать. Также для тех, кто смотрит меня в первый раз, я напомню, что я Евгений Масеев, я врач-психиатр, психотерапевт. На этом канале я говорю о психологии отношений, у меня есть список «Популярная психиатрия», также я говорю о взаимоотношениях с людьми с ярко выраженными нарциссическими чертами. Если у вас есть какие-то вопросы по этому видео, вы можете написать в комментариях, например, написать, как вы пережили утилизацию с нарциссом, если такой опыт горький был в вашей жизни. Если вам это видео понравилось, ставьте лайк, подпишитесь на мой канал, чтобы не потерять меня. Берегите себя и своих близких, и до встречи в следующих выпусках.